Колегія суддів вирішила апеляційну скаргу Дробінова, Яковлі Богушевської Лєвочко задовольнити. Рішення Центрального районного суду міста Миколаєва від 21 жовтня 15 року скасувати по справі ухвалити нове рішення. Зобов'язати глонзу Тетяну Євгенівну усунути порушення права спільної власності Дробінова Віктора Григоровича, Яковлєва і Маріани Георгія, Богушевської Наталії Аркадії. Лєвочка Алли Михайлівни на горищі багатоквартирного будинку, розташованого за адресою міста Миколаїв, вулиця Декабристів, 21, та усунути перешкоди у його користуванні шляхом покладення зобов'язання на Глонзу Тетяну Євгенівну за свій рахунок провести демонтаж ужлаштованого мансардного поверху. Це чи не перше рішення суду на користь жителів Миколаєва проти дій скандального бізнесмена Олексія Поліпаса та його родини? У 2015 році на горищі багатоповерхівки у центрі міста з'явилась мансарда офіційно власниця забудови дружина Олексія Поліпаса Тетяна Глонза. За документами саме вона придбала квартиру площею 54 метри квадратних на п'ятому поверсі будинку по вулиці Декабристів, 21 і розпочала незаконне будівництво. Після чого відомо, пользуюсь своїми зв'язками Оформили документы на застройку земельной, земельного участка. То есть абсурд изначально был ясен, потому что застраивать земельный участок на пятом этаже жилого дома невозможно априори. Но тем не менее, каким-то чудесным образом это прошло через чиновников располкома, и они получили местобудивные умовы. Мешканці будинку стверджують, під час будівництва мансарди знесли несучу балку даху. Протипожежні евакуаційні виходи гори власники перекрили, а вентиляційну систему замурували. Люди цілий рік оббивали пороги можновладців та судів, але безрезультатно. сусідній квартири почали ремонт, а потім вони почали будувати, як би мансандру, хоча це не мансандра, шести етаж на п'ятий етажному будинку. Це двохетажний особняк, який вистрілив за наших стінах. Предварительно наши подписи не были взяты, то есть разрешения мы не давали никакого. Потом были разрушены несущие балки и захвачены стены чердака, которые тоже этой квартире не принадлежат. В этих, в этих, двух, в этих стенах, которые наши общие, находятся дымоходы, в которых проходит, должен выходить газ наружу, они закрыты. То есть здесь скапливается угарный газ и метан, можно сказать и так. То есть безопасность нарушена полностью. И наша безопасность, и наши права. Нас никто не спрашивал, хотим мы этого или нет. Пришел человек и делает. Человек, пани Глонза, жена пелипаса, который э, командует нашим Жеком. Весь Жек работал на этой квартире полностью, а ее сестра работает юристом в нашем Жеке. У результата площадь житла Лонзе сближилась у два с половиной раза, а у соседей життя та житло пошла трещинами. Трещины постоянно увеличиваются, идут все больше, больше и больше. Ну, все, наверное, в городе знают, что центральный один – это владелец вот, Пелепас, И, естественно, он делает, что хочет. В этом доме вот он заселился. Практически вот год, как он начал вот этот ремонт, у жильцов дома не то что покоя нет, у них жизни нет. Коррупционная схемка по поводу того, как оформлялись документы на эту стройку, буквально за неделю была оформлена и градостроительные и декларация о начале работ. То есть за неделю были оформлены все документы. То сейчас он вот через суд все это узаканивает. То есть суд становится на его сторону, принимает его сторону, не видит, что пострадали жильцы, что вот эту вот территорию, что это наша собственность всех жителей вот этого, вот этого дома. То есть на это суд не обращает никакого внимания, сто процентов принимает его сторону. Через рік тяжб та засідань Миколаївський апеляційний суд прийняв рішення, зобов'язав Тетяну Глонзу знести мансарду за власний рахунок. Але в суді з'ясувалось, що у квартири вже новий власник. Захисник мешканців будинку зазначає, рішення першої інстанції не набуло своєї сили. Отже, на будь-які оборудки з мансардою був накладений арешт. До слова, угоду купивли продажу квартиры с мансардою заверила нотариус Светлана Ласурия, депутат міськради, дружина депутата міськради Игоря Купейки. Магическим образом, хотя эта магия попахивает уголовным преступлением, были получены документы на перепродажу той же самой квартиры, но уже судя по площади, увеличившейся у квартиры в два раза вместе с вот этим чердачным помещением я думаю это будет предмет отдельного уголовного разбирательства и тот депутат городского совета который как я понял к сожалению был была в этом замешана должна будет ответить перед законом поки суд Тадил у миколаеве новый скандал за квадратные метры уже коммунальной властности Майже 300 квадратных метров у центре места самовільно занял жек турбота властный якого ед той самый алексей полипас вот это помещение, находящееся на первом этаже, площадь где-то около 300 квадратных метров. Как вы сами понимаете, это, ну, это практически ну, это центр города. То есть помещение ликвидное, оно имеет ä, значение для громады. Сегодня оно находится в собственности коммунальной. но нас интересует не только формальная часть этого вопроса, то есть нас интересует и фактическая часть. Но на сегодня до сегодняшнего дня мы не имели доступа фактического в это помещение и не могли проводить каких-либо операций с ним. Поэтому на сегодняшний день получены ключи, помещение находится под контролем под контролем местных властей. Помещение коммунальной собственности занято частной фирмой без каких-либо документов, без какой-либо аренды или выкупа и так далее. Вот. С ними проводили и переговоры устные. Потом было направлено письменное уведомление с просьбой освободить ...комунальне поміщення і передать ключі. На що послідувало повне ігнорування». У 2011 році міська рада передала на баланс Жеку Турбота 79 об'єктів. Увага! Комунального майна. А саме житлових будинків загальною площею майже ...299 тисяч метрів квадратних на обслуговування. У Жеку запевняють, якщо він балансоутримович, відповідно і приміщення належать саме йому. Это помещение находится на балансе жэк забота Вот акт передачи. Вот, пожалуйста. Это копия, если необходимо. Можем показать и оригинал. Он находится на, на главной конторе. Вот. вот, пожалуйста, Севастопольская 61А. Пожалуйста, подчеркнуто карандашом. Но предъявить будь эти документы на право собственности або договор аренды не смог. Відповідно, ні орендні плати, ні комунальних платежів. Временно поміщення пустовало. Сейчас это помещение используется как битове помещение э, ЖЭК Забот. Здесь э, в перспективе планируется переселить сюда мастеров. У меня лично таких документов нет. Я жду потом, что эта коммунальная собственность будет либо использована громадой в своих целях, либо будет громада получать от этого пользу, то есть получать аренду. Если решит так, уполномоченные органы решат, то будет оно продано. Но в любом случае не имеют права никакие коммерческие структуры просто разграблять, забирать себе коммунальное имущество. На данный момент в городе и в наше военное время есть достаточно общественных организаций, волонтерских, революционные центры для точников, которые могли бы в принципе точно так же занимать это помещение, комнат очень много и приносить пользу обществу. То есть в принципе непонятно, почему должен зайти Бенпочому та поміщення має бути бытовым поміщенням Жека. У приватній власності опинився і підвал житлового будинку по вулиці Декабристів. Ні, господарюють у ньому не мешканці будинку. У них його просто забрали за відпрацьованою схемою. До речі, бомбосховище у цьому ж будинку також перейшло у приватну власність. І в полі зору Ніколаївської комунальної мафії попала данагайтажка, яка знаходиться в центрі Ніколаєва. Этот дом, многоэтажный дом, находится на балансе у частного ЖЭКа «Центральный один, владельцами которого являются Алик Перепас и Влад Чайка. Дом буквально доведен до разрухи. На сегодняшний день Перепас со своим частным ЖЭКом поработал на славу. Приватизированы подвалы, приватизировано бомбоубежище. 300 метров квадратных были разделены и проданы приватному бизнесу. Жители на приватизацию подвальных помещений согласия не давали. На сегодняшний день в подвальном помещении проходят все главные коммуникации. Это отопление, это канализация, это водопровод. На сегодняшний день у жителей нет доступа в данные помещения. В 2014 году я подавал документы по данному факту в прокуратуру, областную прокуратуру Николаева, Николаевской области. И тогдашний прокурор Роман Заборчук мне задал один Просто феноменальный вопрос. А кто вам сказал, что бомбоубежище и подвалы нельзя приватизировать? Ну, после этого я понял, что прокуратура заниматься данным делом не будет. А через время он мне сам сообщил, что ему позвонили свыше и попросили не заниматься этим вопросом. Я хочу напомнить, что бомбоубежище – это объект гражданской обороны, который не подлежит приватизации. Получается теперь, в момент сигнала в тревоге, Жителям нужно частные магазини, підвали, фітнеси і швейные мастерские. Не один рік миколаївські активісти ведуть боротьбу проти корупційних схем можновладців і чиновників та незаконних дій впливових бізнесменів, один із яких той самий Поліпас. Розповідають: він має своїх людей всюди. Якщо потрібно вирішити питання в органах влади, шукайте поліпаса. Поліпас в Миколаїві, це, мабуть, власник. Ну, я еще не, не половины, но левой частины земель, э, примещений колышних, державных, коммунальных. Э, ну, я назвал бы латифундистом. Ему все позволено, все дозволено. То, что обычная, обычный предприниматель, который не имеет никаких выходов на мэрию нашу, не может поставить себе какой-нибудь ларек в законном месте. А здесь, собственно, все незаконно и здесь можно. Вот Алик Пелепас, наверное, у нас теперь бог, не знаю. Берет предприниматель подвал в коммунальную собственность. А если ты простой предприниматель, придя в, комму... в, отдел коммунальной собственности, тебе говорят, что для того, чтобы, там в открытую говорили, что для того, чтобы приватизировать, взять в аренду подвальное помещение, идите к Алику Пилипасу И давали номер телефона. Это серьезно. Это приходили предприниматели, которым давали номера телефонов. Когда кто-то отказывался, его объект, ну просто случайно не проходил Болотнева. А если он даже случайно проходил Болотнева, его рубил копейка на той комиссии. И он понимал, что без Алика он ничего не решит. Поэтому все массы вошли к Владу, Чайке и Алику. Им было выгодно и интересно работать, потому что эти данные два субъекта были близкими людьми для тогдашнего мэра Чайки. Алик Пилипас был просто его тайным казначеем. Це далеко не всі діяння відомого миколаївського бізнесмена Олексія Поліпаса. Його апетити поширювались не тільки на приватну та комунальну нерухомість, а й на особливо ласі земельні ділянки в місті. Про це докладніше рівно за тиждень, 6 липня, у програмі Ракурс.